is frightful but the fire is so delightful and since we've no place to go let it snow, let it snow let it snow И продолжая тему спорта и, и нагрузок, у нас э, на гостевой площадке Константин Чекирисов, тренер по бодибилдингу, э, основатель спортивного клуба «Качалка». Доброе утро вам. Доброе утро, Дим. Сегодня не их как только релакс и только нора в да. фильме Бой с тенью. Аккуратно, Между прочим, Мария училась 4 года для того, чтобы выносить кофе нашим гостям. Поэтому у нас специально а обычный смешно. человек. Вот. И у нас небольшая есть досье на вас. Давайте его посмотрим. Костянтин Чекірісов, тренер з бодібілдингу, засновник спортивного клубу Качалка. Народився 28 листопада. В дитинстві мріяв бути актором. Улюблена книга три товариша Еріха Марія Ремарка. Захоплюється подорожами і спортом. Є донька. Угу. Тепер можна перше питання не по темі. Да? А, скажіть, будь ласка, по нашій темі, точніше. Які найкращий подарунок для чоловіка, на вашу думку? Я думаю. не столь важно, что тебе подарят. Главное, чтобы этот подарок был сделан взялан... <как> от души. Вот. Видишь? Дорогой, а ты ображался, дорогой, что я тебе только листівку подарувала. Дорогой, вот тебе рамочка для фотографий от души. Я да. так кручил, подарил. а Ты, а ти ображался на меня. Доброе, теперь до темы. Расскажите, будь ласка, где открылась качалка и почему такая назва? А, значит, мы открылись по адресу Черновола 2В угу. э, собственно это недалеко от если так территориально. Представить себе. Это новый храм, это где наш ангел стоит. Вот, буквально через дорогу. Нарешті, на нашем районе не треба ездить, и да, ну, Не, не как <клуб> Вот, А качалка, ну, как по мне, то э, трудно представить более логичное название для спортивного клуба, который профилируется именно на э, силовых. тренировках. Вот. И... Ну, в принципе, все роблять вам пиар, да, выходит? Качалка, качалка. Ну, да. можно и так сказать, да. Ну, и потом, вы знаете, ну, качалка, если проследить этимологию этого слова, то есть <coughs> это вообще понятие. Вот, качалка, глагола качаться, вот, и этот глагол относительно бодибилдинга, он появился где-то во второй половине 80-х, когда стали появляться уже первые видеомагнитофоны, соответственно, Э, советские люди могли уже посмотреть э, фильмы э, такой как Арнольда Шварценеггера э, mm -hmm. «Качая железо». Этот фильм был снят еще в 1977 году. Вот. И вот с тех пор, собственно, и стали появляться эти качалки. Ну, тогда мы оборудовали какие-то подвальчики, сносили туда железо, кто чем богат. Вот, э, качались. Хотя тогда мы мало понимали во всем этом. Вот. Ну, Где-то по крупицам собирали какую-то информацию, искали свой путь. Вот. Ну и это, это место вечером мы могли собираться слушать музыку, поиграть на гитаре, пообщаться. То есть это было нашим вторым домом. И вот эту атмосферу, домашнюю атмосферу я хотел вот возродить в этом клубе поэтому ну и мне кажется удалось это потому что многие побывав в нашем клубе э, говорят что сюда хочется возвращаться вновь и вновь ой у вас как дома как дома вот поэтому э, а как -то как -то очень это очень особенности радует. вот кроме уюта Уют особенность это, конечно, ну собственно важно. инфраструктура клуба ничем не отличается от большинства наших клубов то есть зал силовых тренировок. То есть тренажеры свободные веса, грузоблочные тренажеры, тренажеры на свободных весах. Вот. Есть боксерский зал. Сейчас мы заканчиваем комплектацию борцовского зала и, кстати, начинаем формировать группы по смешанным единоборствам. То есть у нас есть грамотные тренера, профессионалы в этом деле. Поэтому всех желающих приглашаем. Кардиозал? То да, кардиозал. Да, кардиозал есть, не такая широкая, но вот, и еще мы предоставляем такой сервис, как, собственно, этот сервис входит в стоимость занятий, они оплачивается дополнительно, это индивидуальные кардиосессии, боксерские кардиосессии с клиентами. То есть пользуются большой популярностью, особенно среди девочек. Поэтому. Честно, Мило. мне так соромно, но я даже не понимаю, что такая кардиосессия, але ну, справа так. Боксерская э, кардиосессия – -кардио это когда э, вы одеваете перчатки боксерские. Угу. Ставится э, ваш бывший. Инструктор. И вы его Инструктор одевает лапы, э, вот, и работает с вами. Вы боксируете, вам, ну, то есть, вам ставят удар, серию ударов, вы работаете, то есть как кардио нагрузка, именно вот бокс, э, он ну, трудно переоценить. Uh -huh. Ну и всю агрессию, да, если да, там и на кого-то отразишься, то можно уявить. Да, я потому, сейчас сказал. Выйти, да да. да. Ну, да. да шо, я, есть никого из на, на, своих клешних есть... я не ображаюсь. О, ну, <laughs> да. Есть фото, Мы можем посмотреть <laughs> да, да, мене, дизайн да. зала и как вообще, насколько вот, ну, как говорили а, об уюте, вот, вот он. Mm -hmm. Ну собственно это фасад, mm -hmm. да. Ну. Фасад нашего клуба. Это mm -hmm. mm -hmm. вот это в, это в фойе, где можно поиграть в настольный теннис. Ой, круто. То есть размяться. Mm -hmm. Это а боксерский вот... боксерский зал. Вот, Мешочки, вот, лапы, там ну все необходимое для. Ну что все новенькое такая все чистенько, в такие mm -hmm. залы хочется проходу ты. Да, Ну это непосредственно вот э, зал силовых да? силовых нагрузок у -у -у -у. вот он там, у нас три небольших зала они Силовые. делятся зонально. то есть ну это еще скажем Далеко не все. Вот там есть что у нас посмотреть, поэтому. Uh -huh. Тобі, ну, лучше, лучше это сделать бачите, вживую. И да? что да. ценова политика, я думаю, это неимоверно важливе питання, Приблизно зариентуйте, сколько мы можем. Абонемент на месте. Например, абонемент, абонемент за 12 занятий стоит 200 гривен. Uh -huh. Так ну, у вас вообще да. недорого. Ого, uh хочешь, -huh. такая приемная цена. Да. Мы понимаем, что время сейчас непростое, поэтому uh -huh. я стараюсь. А если не 12 занятий? Місяць. А, если думаю, без ліміт 250, разове 20. Угу. Вот. Есть Дуже воль... демократично. Я так зрозуміла, наскільки там, так, да, це Янгол, там АТБ, так от повертати. Так, тобто, якщо АТБ, яка возле Ангела. Ми стаємо книгу ліцом, ми обходимо під тітажний дом живої підітажку, і зразу за те підіташки знаходиться наш клуб. Ну стати легко в принципі не загубитися, і гарний район да. а, а, тепер в мене Уютний. таке питання. Да, да, в мене таке питання. Ну особисто характеру. Скажіть, будь ласка, О. ви як тренер? А, скільки необхідно? Часу я розумію, що там у кого які форми, у кого які можливості, але привести себе до ладу, Знаєте, у нас у дівчат просто буває так: ми ходимо до пляжного періоду і для того, щоб лізти в новорічну сукню. От є такі два періоди. Маш, к якому ти ще до себе относиш? <гум> а в мене все гарно в мене все нормально, напевно. Скажіть, будь ласка, скільки приблизно необхідно часу, ну от, аби побачити, хоча б якийсь результат. Все зависит от вашей исходной формы, да, и то, каким вы видите Ну и что вы вкладываете в понятие, привести себя в форму. Для кого-то привести форму от 80 килограмм сбросить 5, это уже о форме. То есть у каждого свое понимание. Но эффект от силовых тренировок вы можете почувствовать через три недели уже первые результаты будут при условии соблюдения а питания, режима тренировок и питания, что очень важно. А вот это, это режим тренировок. скажите, бы, ласка, як треба ходити? Ну, опять-таки зависит от Один. того, как, какие цели вы ставите и, угу. э, то есть, э... ну просто, чтобы быть в нормальной физической форме? Ну, тобто, нормальной я форме токсизиции. трех раз в неделю вполне достаточно. Угу. Вполне достаточно. а питание Питание, питание опять-таки, ну да, вопрос питания, это 70% успеха, да, то есть ваших тренировок зависит от питания, независимо от того, какие цели вы ставите, набрать вес или наоборот скинуть, то есть питание это очень важно. Мы, кстати, на этом всегда акцентируем внимание наших Но вы посетителей. С... Да, конечно, с... Да, с... Мы, мы, мы расписываем. То есть можем расписать вам вашу диету, да, то есть посчитать калории необходимые, исходя из ваших антропометрических данных. То есть этим мы тоже занимаемся поэтому. Ой, это потому, что... правильно, бы я вот ты приходишь в зал, и тебе просто это вот качай и качай. А, что... Насправде петхит такие важные. Да? Говорят, что нельзя заниматься каждый день, потому что мышцы не успевают. Не, отдых, да, мышцы растут не тогда, когда мы занимаемся, а когда мы отдыхаем. То есть они должны отдыхать, их нужно накормить хорошенько, тогда они пойдут в рост. Но каждый день существуют и шестинедельные, шестидневные сплиты, то есть когда каждый день, шесть раз в неделю мы нагружаем отдельную мышечную группу день отдыха и опять по кругу. Но это уже такое для более продвинутых атлетов, профессионалов, которые используют. Uh -huh. фармакологічну підтримку. тобто, ну, это, скажем так, для любителей трьох, максимум чотирьох разів в неделю вполне достаточно. Ми uh -huh. ну, дякуємо вам, Костянтин, за те, що ви надали таку цікаву інформацію. Дякую окремо від себе, як мешканця цього району, що у нас з'явився гарний зал з професійними людьми, які надають комплексний підхід до кожного клієнта. Ще раз нагадайте, будь ласка, адресу точно. Чорновола, 2В. Чернавола 2В. Будь ласка, приходьте да, в качалочку і приводьте себе до форми, бо новий рік, вибачте, він вже ж і не загорав. Там, там же ж відро, відро, відро та... олів'є, там же теж все калорії лічні. Тому, предлагаємо вам позайматися немножечко. Ну а ми двигаємося далі ефіром.